Все, выехала. А ну вот все нахуй свалили из хаты. Здорово, щеглы. Если у вас получилось склеить елочку, но нет денег везти ее на свидание, а пиндюриться в парке довольно-таки уже холодно. У меня знакомый как-то раз яйца себе отморозил. До сих пор никто не может лед растопить. Я расскажу вам, как своими руками приготовить то, после чего вы всю ночь будете орать. Ха-ха-ха, как резаные свиньи. Вино. Ну, если она не бомжиха, а то придется сивуху готовить. Тази, нам понадобится виноград. А, сука, с косточкой. А, блядь, воняет. Кто, блядь, настругал? Хотя бы помыли за собой. А, это я чую запах знакомый. Водка и килограмм сахара. Начнем прокладывать путь в ее трусики. Для начала нужно отжать весь сок из винограда. Давай, давай, сука, сюда весь сок. Блядь. Ну, ладно, воспользуемся более древним способом. Хрустит, трещит, как жопа после плохого мимаса. Ой, забыл снять походу. Но ничего страшного, она как раз больше красные любит. Для того, чтобы вино получилось крепленным и вам не приходилось ходить с красными ладонями, о, добавим бояры. Ну, за вас. А! Ха-ха, хорошо пошло. Теперь нужно как следует перемешать. Ну-ка, попробуем. А, сука, слабоват. Не даст пока. Сделаем еще крепче. А, сука, крепчага, блядь. А, блядь, лишь бы не ослепнуть. Добавляем сахара по вкусу. Походу пересластил. Жопа точно слипнется. Чё-то на компот моей бабки стало похоже. Царствие небесное. Не было бухать со мной. Ха! Ладно, сейчас другую тему попробуем. Иисус мог. Всё, рот. Вот так на волосок было от смерти. Ладно, Иисус мог из воды вино превращать. Шкиреда, шкиребеды, ратаба! Ишкири! А, так и знал, что наебало. Эджит уже жопу. Не хочу. Ну, то есть, пьян уже. В жопу не хочу. Чё несу, блин? Но тогда придадим немножечко романтики. Оператор, где свечи? А, забыл, они у меня же в жопе. Ерыч замучил, блядь, гудит, знобит. Так что, похуй, свечи нет. За, ха-ха, подожгем занавеску. Ты горишь, ты ебень, блядь, хлопковая. Чё-то я нервничать стал. Потом не встанет. Алёшка, надо бы бухнуть. А, всё, я готов. А, иду, иду, блядь. Хотя пошла ты нахуй, я один справлюсь. О, Барсик, ты как раз подругу. Давай сделаем друг друга приятное. Ботаник, ты что делаешь, урод? Падре, давай присоединяйся. Я Барсик, а Барсик тебе. Паровозик, чух-чух. Ха-ха, все заебись.